клевещут, которые говорят неправду, все видеоролики, передачи, которые сфабрикованы и очень похожи на какой-то крупный заказ. Я поклонялась батюшке достаточно долго и никогда не видела здесь, чтобы кого-то удерживали. Батюшка всегда приглашает в гости, приглашает на службу, никогда никого не удерживает. И наоборот, люди сами просятся остаться, как будто бы во славу Божию. Поэтому батюшка добрейшего человека, наверное, за всю жизнь я не видела. И, тем более духоносный старец не может, так сказать, быть причастником к каким-то преступлениям. Поэтому хотелось бы сказать тем людям, которые клевещут, что Господь все видит, и нужно пока не поздно покаяться. Спаси всех, Господь. Раб Божий Александр. Таких старцев, как отец Ионикий, нету на Руси. Очень необыкновенный батюшка, а такого места, как Чехачева, тоже нету на всей Руси. Это маленький рай здесь на земле. Отсюда, как голуби, вылетают верующие люди во всю Русь святую. Поэтому все, кто на это место клевещет, кто о нем плохо думает, этих людей ничего хорошего, утешительного не ждет. Поэтому им только остается немножко посочувствовать и пожелать, чтобы они не шли против Бога. Потому что Бог поругаем не бывает. Никогда. Аминь. Братья и сестры, я хотел бы выступить в защиту архимандрита Ионикия, потому что старцев такого уровня остается уже у нас немного. Они уходят потихоньку. И, конечно, люди, которые духовно не еще образовались, они не понимают значения старчества и судят мирским языком. Также вот по поводу того, что Александр Дворкин, который считается экспертом по сектоведению, он тоже, так сказать, не опираясь на конкретные факты, говорит о том, что здесь секта. Когда человек, отец Ионикий, 79-го года служит, все время с митрополитом Иосифом служил, с епископом Иларионом, и до этого все было хорошо, и вдруг за один год сделался противником. Это непонятно, это чей-то заказ. Вот Евгений Марченко, тоже депутат Госдумы, тоже, как бы сказать, говорит, сотни случаев, значит, нарушений со стороны обители. А получается, говорит, я выбрал один случай, который подлежит возбуждению уголовного дела. То есть, как бы, дело не в справедливости, в правде, а то, что человека обвинить. У нас презумпция невиновности в международном праве еще с 1948 года существует, и никто не может быть назван виновным только по решению суда. А здесь уже порочится имя, когда снимают съемки, и, так сказать, ничего не комментируется, как будто преступник захвачен с оружием, и на преступную деятельность идет средство. Спасибо.